Ну, у меня ноги не палочки, поэтому почему ага. бы и не поездить ну, так. Супер. Спасибо за очень рад. Сейчас я спрячу эту сотку, а тебе нужно будет лишь узнать это место, прийти ее забрать. 13.28. Я иду в намеченное место э, под скайтавер и буду ждать победителя. Даня. Нила. Еще раз. Никита. Даня, Даня вот, в общем, э, нашел победитель. Успел. 13.07. С каких соцсетей ты пришел? А, с инстаграма. Еще раз? На инстаграме был подписан недавно, может полгода назад подписался или может меньше, okay. Окей, супер. Мы вообще будем постоянно такие какие-то штуки разыгрывать, так что смотри, наблюдай. Это раз. Супер. Скажи, пожалуйста, что касательно подарка. Где ты живешь? На своем мешкане. На своем мешкане. А у вот тебя есть друзья, знакомые, которые снимают комнату либо там место в хостеле? Да, есть. Есть, да? Ну, от работы там кто-то. Смотри, в общем, подарок заключается в том, что мы, я предоставлю две недели бесплатного проживания у нас в хостеле, либо в комнате. Я тебе дам свой личный номер телефона, передашь знакомым и пускай звонят. Сделаем так. Бесплатное Супер. будет проживание две недели. Покажи, что ты, что ты нашел. Тяжело что, было? было на месте. Не, я за 20 минут приехал, как да? только видео было опубликовано. Я больше времени потратил найти эти часы. Я Блин, думал, они а, под я типа, а да. мне казалось раньше, что они где-то под Тауэром. Где а работа наш нашел? А, сейчас не где. Окей. А вообще, ну чем занимаешься? А, на курьерке катаю иногда Окей. периодически, поэтому быстрее добрался. Ну, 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 я понял. Да, Если так... На электровилечке. Не, на своем. Ну, у меня ноги Деду. не палочки, поэтому почему ага. бы и не поездить. Ну так. супер. Слушай, спасибо, что не поучаствовал. За что. спасибо за Очень рад.